Країна лаконічна держава. Зазвичай нам достатньо трьох літр, аби пояснити свою думку або напрямок руху. Це зрозуміло з кожного другого паркану. Між тим ми залюбки беремо на озброєння чужі слова з трьох літр, приємні для вуха. Приміром, ЄБД. або інше слово. АБС. Популярні слова з трьох літр вивчала Тетяна Ожелевська. Моя ластівка зараз відпочиває на СТО, тож Я вирішила попросити в своїх любих джедаїв машину на день. Що ж вони мені її надали разом із одним сюрпризом? Вони вимкнули АБС. Шкода, що дізналася я про це вже під час руху. До таких сюрпризів я була явно не готова, тому що ця мадам абсолютно повністю відмовилася мене слухатися. їдемо на трек до Сергія Лапінчука для того, щоб з'ясувати, як краще гальмувати з АБС, без АБС і коли один і другий метод більш ефективний. Антиблокувальна система автомобіля скорочено АБС, допомагає сповільнити рух транспортного засобу, зберігаючи його керованість. АБС не дозволяє колесам заблокуватися, імітуючи часте натискання на педаль гальм. Для більшості автолюбителів це пристрій, що стрикотить під капотом та б'є по педалі. Слушай, ну у меня вот проблема. Мои дорогие любимые ребята подшаманили и отключили в машине АБС. И в самую сложную ситуацию, чуть для меня не отправили. Ну, завещание ты успела написать хотя бы? Не успела, вот видишь, поэтому решила сегодня приехать к тебе и посоветоваться, чтобы объяснить и нашим зрителям, и самой научиться прежде всего, как правильно тормозить с АБС, без АБС, насколько эффективнее один и другой способ торможения. Поехали? Да. По своему стыду будь я чуть повнимательнее. То, то, что у меня не работает АБС, я бы заметила еще до того, как попала вот в эту неприятную ситуацию, потому что вот слева горит я вижу горит значок да. АБС. Ну, уже раз так получилось, давай тогда поговорим о том, действительно, как машина себя ведет без АБС при торможении. Начнем мы с покрытия под именем снеголед. Давай сразу вот такое самое опасное явление вот, на автомобилях без АБС это когда юзом несет машину, и мы крутим руль, и при этом ничего не происходит. Что нужно понимать, когда мы вообще говорим просто даже о торможении? Реально машина стоит на четырех ладошках. Да. Вот пятно контакта колеса с дорогой не больше ладошки. Вот. И когда ты нажимаешь на педаль тормоза то происходит э, под действием силы инерции перераспределение массы автомобиля. Такой небольшой клевочек, при этом задние колеса очень сильно разгружаются и не настолько эффективно тормозят, как передние. На автомобиле без АБС блокировка управляемых колес приводит к тому, что мы не можем объехать препятствия. То есть да. мы сейчас будем тормозить. Скорость где-то приблизительно 40-50 км в час. Любая, да? Да. Вот сейчас нажимаешь и крутишь рулем Все. вправо, влево. да и Я что еще рисуюсь. происходит на машине, оборудованной АБС? Мы вынимаем предохранитель. Очень часто встречается так, что задний контур срабатывает раньше переднего. Mm -hmm. И надо быть готовым к тому, что если хоть ты малейшее делаешь поворот рулевого колеса, происходит сразу же снос задней оси. Итак, мы сейчас попробуем затормозить на машине без АБС. Да, просто разгонись. Да где-то 40-50 км в час. Нажимаем на педаль тормоза, блокируем колеса и смотрим на эффект. Да, видишь, как несет машина. Да. Ты ничего не делала, да. а у нас уже произошло смещение да. заноса. Да, я просто нажала на тормоз. Да. Да. Что, видишь, задний контур срабатывает раньше, и мы получаем да. сразу эффект юза, заноса. Так, сейчас мы разгоняемся до скорости 50 км в час. Все, это мы в коробке. Да, да. Но, видишь, у нас опять никакого ступенчатого торможения, Я просто честно, ступенчато тупо. Да нет. Ты один раз нажала и уже потом уже не отпускала. Вопрос психологии, видишь? То есть насколько тяжело убрать ногу с педали тормоза. Без АБС автомобіль легким натисканням на педаль гальм перетворюється на некеровані санчата. Заблоковані колеса втрачають керованість, і навіть енергійне кермування ні до чого не приведе. Щоб такого не сталося, натискати на педаль гальм треба ритмічно і до початку блокування коліс. Пойдемо, подивимося, що там на мої на як вони його відключали. А тепер, полагодивши антиблокувальну систему, спробуємо зробити ті ж самі маневри та порівняємо різницю. Зараз э, я розганяю за 50 км в час, нажимаю на кнопочку тормоза підельку тормоза і <laughs> чувствую, ката я крутит. становлюсь до стіни. Но если не до этой стены, то, по крайней мере, чуточку-чуточку совсем. Ну, давай. Для женщины навыки не главное. И главное, чтобы она была права. <laughs> Тормози, крути. Крути. О, видишь как? Я это да. с тем учетом, что я даже вообще ну, тупо держала ногу на педали тормоза без вариантов. Да, <laughs> это лишний раз подчеркиваю то, что, видишь, с АБС машина очень эффективно объезжает препятствия. Хорошо, твоя рекомендация, как инструктора, который выпускает на улице обычных девушек и мужчин, которые ну, в среднем водят машину там, не так, что прям ас, но нормально. Ездить все-таки лучше с АБС или без? Я двумя руками за АБС, uh -huh. даже, ну, сколько есть, две, двумя руками за АБС, потому что человека заставить убрать ногу с педали тормоза в экстремальной ситуации очень тяжело. Uh -huh. То есть для этого надо иметь хорошую психологическую подготовку. Мы же уже обсудили, да, то есть если человек тупо нажимает на педаль тормоза, то есть машина не меняет направление движения. Вот. И объехать препятствия практически невозможно. Бо те, що стрикотить під капотом та б'є по педалі, дійсно допомагає та робить їзду безпечнішою. Тільки слід пам'ятати, якщо десь більше, то в іншому місці неодмінно менше. Так за керованість під час гальмування доведеться заплатити збільшенням гальмівного шляху. Це треба враховувати і відповідно обирати стиль керування. Саме головний вивід, який я зробив сьогодні, це, які б навики ви жінці не давали. Вот. Ей самое главное, чтобы она оставалась права. Да ладно. Махлевала полным ходом. Я хоть махлевала, Легко. просто безопасно да. все было. Лично я для себя сделала выводы такие, что в машине, в которой отключена система АБС, тормозной путь. Хоть и короче, но эта машина абсолютно неуправляема. Хоть крути, хоть право, хоть лево, бесполезно. Но в отличие от машины с АБС, хоть тормозной путь и чуть-чуть длиннее, но зато мы можем объехать это препятствие, потому что машина остается управляемая на машине без АБС с заблокированными управляемыми колесами. Психологически забрать ногу с педали тормоза, когда есть реальное препятствие, очень тяжело. Mm -hmm. Поэтому здесь огромный вопрос играет психология и навыки, которыми обладает водитель. Спасибо тебе, Сереж, за сегодняшний урок. Увидимся через недельку. Если вы не профессиональный гонщик, вы не на третье и тянуете життя, ни в каком случае не вимикайте АБС.